Прежде чем заговорить, Перс, учти, что в Спарте любой, не исключая царского посланника, несет ответственность за свои слова. А теперь говори, в чем твое послание? Земля и вода. Ты пришел в такую даль из Персии ради земли и воды? Не двоедушничай и не лукавь, Перс. Такое в Спарте не приветствуется. Почему женщина осмеливается говорить с мужчинами? Лишь женщины Спарты производят на свет мужчин. Безумец! Ты безумец! Земля и вода. Там внизу в избытке и того, и другого. Никто, ни перс, ни грек не смеет послу угрожать. Ты принес головы и короны поверженных царей, пытаясь нас запугать? Обидел мою царицу. Рабством и смертью угрожаешь моему народу. Я хорошо обдумал твои слова, паршивый перс. Тебе нужно было бы сделать то же самое. Допустим, если прислушаться к хадисам, о приходе Даджаля и прочие признаки судного дня, если ты, антитеррор, увидишь какой-то из этих признаков наяву, ты готов уверовать и принять ислам таким, какой он сейчас есть? Конечно, не готов. Избавиться от змея, от хитрости, победить тьму не так просто. У тьмы тоже есть свое оружие. Но чтобы уверовать или принять тьму как свет, нужны весомые доказательства. И не одно. Потому что обман, он тоже сильный. У него тоже есть оружие. И иногда глаза подводят. Иногда слух подводит. Нужны весомые доказательства и сопоставить все это. Но каким-то хадисам, если просто так хадисам верить, или каким-то из них предсказаниям, то там каждый день, как Лубянка у русских, так и у арабов Мекка. Они на исламском Лубянке своем печатают, что хотят, как хотят, когда угодно. Но могу просто послушать. Если у тебя есть какое-то предсказание или что-то, можем послушать, обсудить. Если весомое, да, я это признаю как пророческое. Потому что Дудаев, не Мухаммад, но предсказал, что в Крыму будет война, что Украина и Россия начнет войну на непримиримых, то есть жестко. А тогда эти люди были братьями. Понимаешь? И украинцы тогда считают русских своими братьями. А Дудаев, вообще не украинец, знает, что они начнут войну между собой. Поэтому я могу признать, да, вот этот Дудаев сделал пророческий, скажем так, пророчество. Если Мухаммед сделал, то я скажу, да, Мухаммед что-то сказал, из миллионов что-то, да, сбылось. Без проблем. Это я могу сказать. Но то, что ислам от этого становится истиной, там уже другие вопросы, и надо будет обсудить уже ислам. Является он истинным или нет. Пророчество, вот это именно поступок, или который ты говоришь, это если сбылось, если этот факт, то его я отрицать не стану. Я факт и правду нигде не отрицаю. Нет, вот как раз таки дело в том, что это ведь исходит из ислама, то есть и хадисы вот эти являются, ну, то есть вот эти вот события, которые описываются в хадисе, это является признаками судного дня. Ну, Ты можешь сказать про вот это именно пророчество или сбывшееся, или вот что ты... Мы все знаем, откуда является из ислама вот это то, что ты говоришь. Мы все это слышали, все это слышим. Но то, что ты имеешь в виду, которое сбылось или является признаком судного дня, оно было предсказано Мухаммедом, назови одно, и мы обсудим, если у тебя есть. ну вот, к примеру, то, что Аравийский полуостров будет снова цвести вот
самое популярное, скажем так, на сегодняшний день. Допустим, если даже это было, если у тебя есть возможность, найди этот хадис, я об этом не слышал. Но если... Антитеррор. Он цветет на секунду. каждые 30 лет. Подожди. Ну, просто вот, если это есть хадис, то просто найди его, чтобы я его прочитал и конкретно мог его, там, скажем, расшифровать. Но по факту скажу, как я всегда руководствуюсь логикой диктаторов. И у них у всех логика и цель одна – власть. И всех они в истории, у них всех слова, дела ничем не отличаются. То есть, как клоны они. Любой диктатор, дорвавшийся до власти, которого башку унесла власть, у них у всех логика одна. И слова совпадают. Но, вот я понимаю, я знаю логику. Я видел многих полководцев, читал их истории, многих диктаторов видел. Любой человек, который объявляет какую-то религию или государство, поднимает революцию, просто любой человек, который устраивает революцию, всегда говорит: вот если вы станете со мной, нужна пропаганда. Просто так спящий народ не встает. Нужна пропаганда, и эта пропаганда у всех одна. Вот если вы сейчас встанете и пойдете за мной, и будете воевать за свободу или за что-то, то нам все будет расцветать, все будет в шоколаде, все там будет. Это пророчество все делают. Понимаешь? Но я не слышал про то, что ты говоришь, что там будет расцветать или еще что-то. Но если есть такое, то покажи мне. Ну, хорошо, наверняка ты слышал или читал хадисы про приход Даджаля и народности Гога. Да, читал. Вот, допустим, даже если взять восход солнца с запада, ну ладно, это можно как-нибудь физически и так далее объяснить, да. Ну, имеется в виду в научном плане. А вот, допустим, приход Даджаля и приход Гога и Магога, если ты будешь это наблюдать наяву, ты готов принять, ну, то есть вернуться в религию? Ну, еще раз повторюсь, народы Гога и Магога мусульмане наблюдали за всю историю там несколько раз. Сначала у них монголо-татары были Гогами и Магогами, но что-то конца света так и не случилось. Потом у них англичане, потом у них американцы, сейчас недавно в Сирии еще там Мехди уже, Иса спускался, тоже что-то не спустился. Но если Гоги и Магоги, как говорится в Коране, из медной горы выйдут и все море испьют, короче. Если это будет, конечно, я уверен. Еще один вопрос антитеррор есть. По поводу, ты в данный момент во что-нибудь веруешь? Ну, в какое-нибудь язычество или во что-то сверхъестественное? Я смотрю на себя и вижу себя. Я не могу отрицать, что меня кто-то сделал. И все вокруг я тоже вижу. Это все кто-то сделал. Все кто-то сделал хорошо. Арла, в предыдущем эфире у тебя был спор с одним человеком, в общем, и ты там сказал то, что почему Бог должен был показывать себя Мухаммеду, а всем остальным он себя не показал. И типа, из чего это вдруг я должен верить в него, то, что он существует. Но сейчас ты говоришь то, что ты... Не. Я не говорил, что с чего я должен верить, что Бог существует. Я говорил, с чего я должен верить, что Мухаммад связался с Создателем. Вот вопрос был в том, я сам знаю, всем понятно, что там кто-то есть, кто-то нас сделал. Вопрос в том был, является ли Мухаммед действительно тем, кто связался с ним. И является ли он пророком. И если он связался с ним и представляет его в Коране справедливым Богом, то является ли он справедливым для всех людей, если он связался, в контакт вошел с одним человеком, а другим приказал поверить там
через 1000 лет или еще 1000 лет, 2000, 3000 лет живущим людям, просто довериться на слово человеку, поставил их на этом. А с этим человеком он вошел в контакт. Является ли он справедливым Богом? Если он с ним может войти в контакт, то он также может... Если он с ним вошел в контакт и его сделал самым лучшим, его в рай обещал, так со всеми он может таким же образом связаться. И всем обещать рай. И все чику-пики. Из-за языческих тук-тевиган вамавиння аботалибо. Христианш. Крестит муа бедама диння хечо-оты. مستحيلهم لدو الدين ده جاد اللي كروتي اتعويش وربوش مسألة وصفلات ويش كله بوخر صحيحهم خزيق صوش عدوته بوخر это только у этих хороших людей бьем шанс есть. Получается, за 1400 лет один только хороший человек был на земле. Так вечер Хубахамду, опять возвращаемся к этому вопросу. Хубахамду убил Галою, если он вообще бил Галою, с ним связались, это понятно. Ну ладно, тогда, если он справедливый Бог для лучших людей, для хороших людей, так почему он с этими хорошими людьми не связался, а именно с этим одним бедуином связался и ему вечную оргию обещал в раю? Антитеррор. Я задам если вопрос. Он справедливый Бог. Да, можно. Маршал, а какие у тебя аргументы, вот чисто логические, или даже, может, не логические, вот какие аргументы, вот таухид – это основа ислама, это голова ислама, да, это самое главное. Какие у тебя аргументы, что Бог один? Вот если Он есть, то что Он один, то что их не два. Вот я, например, я, допустим, никаких взглядов не придерживаю, я просто исследую, ищу, изучаю. И вот мне интересно, ты говоришь, что Бог один, единый. Я говорю, а почему Он один? Почему их не 2, не 5, не 10, не 100? Вот это можешь мне привести какие-то доводы, почему Бог один? А второй вопрос, почему этот Бог, если ты докажешь, что Он один, почему это именно Аллах? Но до второго нужно последовательно соблюдать. Сначала ответь на первый вопрос. Приведи доводы конкретные, четкие. У меня на данном этапе один довод, это сура Аль-Ихлас. Аль-Ихлас, кто написал? Вот смотри, а в Коране это кто написал? Это получается, если, например, тебе человек скажет, вдруг Аллах это один из богов, который просто о себе говорит, что он один бог. Или это просто, вообще, это, может, не Аллах писал, может, это не единственный Бог писал. Мы же это не знаем. С чего вы взяли, что Бог один? Приведите мне конкретные доводы. Не из Корана и не из Сунны, потому что Коран – это от Аллаха, это уже, получается, это уже, нечестный довод. Кроме Корана есть довод, потому что Коран кто писал? Его Аллах сам писал о себе, что он один, правильно? А есть еще доводы. Вот. Гуман, луж ответ Хезнансун Милорам Нохчо. Арабский ивец, проповедник какой-то, имам какой-то. Цуцун луж телевизор чах, Аль-Джазир, это саудитский канал чах. Именно из Ахеттан чун ответ луж. Цуцач приходит ответ делер цугуман. Карант я хума их на нее ссылаться дешвацелый, потому что щи образованный волш в этих религиозных делах, он понимал, что сам по себе, сам Коран сам себя доказывать не может. Это независимый источник хилма есть и доказательства приводить. Свитки буддистов сами себя доказывают, индийские эти священные книги тоже будут сами себя. Нет ни одной священной книги, которая сама себя не хвалит и не доказывает. Поэтому от юка и Коран, юка лиха это бесполезно. И киечвари, то есть я нашел одного, который понимал. Так он аргументации, чего приходный. Если бы дельный штука балях, еще воуша лето царя вселенной юхарер. Он делает обязательно цахаль бьешь. Вот
يرقصون аргументации. Тесла, обязательно лучше, это бьешь бутыга, больше да. Вот. И приходят к Ираксон. Например, люди могут коллективом уживаться. Логика. А логика нет. Логика диктатуры, диктатора. Демократия может на круглом суде ООН там и другое жить мирно. Тесла, с одним. А вот диктаторы, он должен быть единоличным властителем, вся вселенная, пока он все, ему никогда его жажда власти не закончится. Это чистая логика диктатора. И именно Аллах тоже так. Антитеррор. Тесла, чтоб ты понимал, они так все отвечают. Они бы все между собой воевали бы. А ты им говоришь, кто тебе сказал, что они воевали бы? С чего ты взял? Второй довод, который они приводят, тогда Бог был бы несовершенен, если бы их было бы там несколько или много. Опять же, кто тебе это сказал, что они были бы несовершенны? Кто это? Брат, а видишь один момент? Самое главное в исламе это таухид, а его доказать невозможно. Понимаешь, его не могут мусульмане доказать никак. Абсолютно это недоказуемо. То, что Бог один. А второй вопрос. Это невозможно опровергнуть. Смотри, ты сначала должен доказать, что Бог один. Я ведь не отрицаю. Единобожие, поклонение одному Аллаху, признание только Его. Без тагутов, без ничего. И там. И вообще, это таухид очень жесткая вещь. Салам, Маршал, Маршал. Антитеррор, хаттар дәрсер, да, işte hala Musul хылуоле, но язычник Москву атлар, да, а Musul блин дядикан язычник хылуоле, много движений хылуоле. Сунан цаха джахар язычник хылласо, цахыл суфи хыллаксо. Не, просто я смотрел твое видео, да, самое первое. Вот ты когда говоришь, говоришь о Мухаммаде, пророке, ты говоришь мир ему, да. Так, я из того сделаю, что, наверное, был мусульманином раньше, да? Да, конечно, был. Я не удаляю это видео, это весь мой путь. У меня один канал был, его Тумсо 3 страйка кинул, удалил и исчез куда-то. Тагутский суд обратился, у меня канал снес. В общем, там прямо и сказано, жалоба Тумсо Абдурахманова, Абу Саддама, я ссылки сюда, вот эти скриншоты все кинул. В общем, он снес мой канал и исчез. У меня есть тут некоторые люди, которые с первого видео меня смотрели, как я начинал. И все эти видео я потихоньку, там, год, 2, 3, изучая, в конце концов дошел. И весь этот путь я перезалил на вот этот сейчас, который ты наткнулся. Это мой новый канал. Ты язычник упал, короче, и что ли? Ага, язычник, вот. Язычество, цунага, ахависталвач. Микрофон, да, це юхезонсо. Это дина с жаплану. Где я хотел с жаплану. Язычника, дваша вообще именно бусабна христиан штайрюк дяхкандуй. Язычник бош, рикты штайрюк дяхкандуй. Дуквад, типа, иш бьюхом шуцат. Вайц адейл кобал ваш, вайц эннаш дубош. В общем, язычник придумать, бин бол шейн цадейл придумать, цапи, цая кобал, цавара дук де кобал, разницы нету, одни и те же язычники. Язычника со традиционном плане, что сакоми хилдол хума дитца далит и даца далит. Сакама тысячелетий один из древнейших народов хилар доказательства именно и в кавычках язычество. Старый диндуй, Малхан, Малх Кобалбар, Мархан, Баркал Эллар. И Малх и знак и крест саньол, знак ногчищи, исторический, старинный. Доказывать до
что из древнейших Камдуй и Бухбу. И именно и Буха не то, что просто один из древнейших, а из цивилизаций, которая знала восход солнца, знаки зодиака, созвездия, о небесах знала, о земле знала. Там. Короче, от цивилизации хила Бухбу и Цундера и Бух биться бы это в традиционном плане именно праздник хули, кихули, лил докасы, но не то, что малх делу действительно бош, не ишь, а чисто сей вархадешк, ларам бош, цер хум дитца делит, цер бух дацабайли. Это крест зодиака, один из древнейших символов в истории человечества. Он показывает, как Солнце в течение года проходит через 12 главных созвездий. Также он отражает 12 месяцев, 4 времени года, дни солнцестояния и равноденствия. Слово «зодиак», по-гречески «круг животных», возникло от того, что созвездия связывали с образом зверей и людей. Другими словами, древние цивилизации не только следили за Солнцем и звездами, но и персонифицировали их в мифах, объясняющих их движение. Солнце, как дающее и сохраняющее жизнь начало, олицетворяло собой посланника незримого Творца, Божий свет, сияние мира, Спасителя человечества. Таким же образом, 12 созвездий означали временные периоды, которые Солнце проходит за год, и связывались с элементами природы, типичными для этого времени. Если вернуться к зодиаку как символу солнечного цикла, то это было не просто иносказательное пособие, описывающее движение Солнца. Он представлял собой языческий символ, который в упрощенной форме выглядит вот так. Это не символ христианства. Это языческое представление зодиака. Именно поэтому Иисус на ранних иконах всегда изображается с головой в центре креста, поскольку Иисус — это Солнце, Сын Божий, свет земной, вознесенный Спаситель, который придет снова, как и каждое утро. Он — сияние Господне, которое защищает от тьмы. Он рождается заново каждое утро. Его можно увидеть исходящим из облаков, в небесах, с короной из шипов, то есть с лучами. Huma dat som dropper du har dina och du kill church så allom dat. Så sjävega when gon ta mal digga when gustik when sagustik when hustik så hustik sha dollar hum kollan wegu så del sa huili zut huili tak huili вообще од материал huili муха хуили, тысячами хуильтика, миллион хуильштика, ца хуили, баш хуляц, и вегуи милвала, со хо аршаде кольна, и ухсаде, и хобал ухас. Ну, понятно, как-то. Просто, мы сейчас говорили, да, там, Дисерга, хуили, да, Бусобдин, мирная религия, туда-сюда, Элер, дан ёкши. Побежден народа там дань брали, короче, да. Дан то те ешь, налог то те ешь, умдар, дугаин, и, короче, язычество маят, там мирная религия, сухайна. Они же все-таки там своих врагов, там, побежденных на костре сжигали, да, приносили в жертву своим богам. И что практика один, да, разные будешь, ахуются, индейцы, африканцы, ишбются. А сосеварадеш пичу. Они приносили жертву, но они за своих богов войну не объявляли. То есть, типа, что, например, Зевсах тешь был наха, Один наш, микрофон, что ты ощущаешь?
Эльдольч. То есть Зевсах тиеш был наха, Одинах тиеш был чайцанит, Амцабин цайца типа шу Один, да уахкетха Зевсах тиеш был. То есть религиозных войн язычники не вели, а то, что они там, что делали там, кастрировали. Например, грек, шкиберш, когда они на вражескую или на незнакомую землю вступали, они первым долгом спрашивали, кто у вас тут боги. И их богам в первую очередь приносили жертву. То есть богов, связанных с богами, войны не было. Первыми ради Бога, во имя Бога, войну объявили именно единобожники. Именно первыми религиозную войну начали единобожники и пролили миллионы жизней убили и крови пролили. Вот здесь и началась именно во имя Бога, во славу Бога, против язычников грязных и так далее. То есть во славу Бога войну начали именно вот эти единобожники. Антиверо, а с какой целью они спрашивали, кто у вас здесь боги тогда? Интересно. Чтобы принести им почтение, жертвоприношение, ицан, умаили, почтить бой, богш, почитать, то есть хабокш, сабокш, там разницы не было, у всех были боги, там, все бога, там, уважение, шуделай, саделай, там, цан уважение, то есть к богам никаких претензий не было. Это у единого Бога начались претензии к многобожникам. Петёцина. То есть Мухаммад сейчас Хулхиз бин Цадел убош бек архилла мушрик, шейзин бог и пючбу. Для язычников лишний бог не мешает. Мне, например, допустим, что бог у язычника улетает, ешь, бог улетаешь. Мне, например, лишний, если Аллах у меня к тебе никаких претензий нету. Потому что много богов, и лишний один не мешает. Это одному Богу, единоличному властителю. Это логика имперская. Его придумывали вообще, закрепляли римляне. Потому что единое, это диктаторское мышление. Единый Бог, единая империя, единый язык для всех. И так легче контролировать. Понимаешь? А когда много богов, когда инакомыслящий, нахо, ты уже не можешь. Империя так не думает. Империи инакомыслящих людей не оставляют. Они мешают. Потому что создают революцию в завоеванных народах. Хаос. Сомнения создают, понимаешь? И это потом превращается в восстание. Диктатор, например, например, Путин, он терпеть вирваться, хотя президент России еще не ухавахал. Потому что и диктатору сюда дек дунья диез, я шаца овол шавек шиен поклоняться дяш. Шадоллах чье долж. Ю и дунья дяш вселенной дагур вар и шиениц хельч. То есть диктаторское мышление. Это люди, у которых были цари. И жили, подчиняясь одному человеку все. А мы такими не были. Мы язычники. У нас была демократия. У греков она была, у норвежцев, викингов она была, у германских племен она была. У всех язычников была демократия. Круглый стол, и все равны. А единобожники были рабами, и у них всегда были цари. И царь решал за весь народ. Победил ты царя, отрубил голову царю, все, весь народ в той. Потому что этот народ рабы. Если одного хозяина убьешь, другой хозяин сразу, понимаешь? Тот, кто убил его. А язычники были демократами.
Из язычников управлять невозможно, понимаешь? Потому что у них демократия. А демократия не допускает подчинения кому-либо или возвышения кого-либо. Там все равны. Миф — это идея, в которую все верят, несмотря на то, что это неправда. На глубинном уровне, на религиозном уровне. Миф использует религиозные чувства, чтобы направлять и использовать людей. Суть не в том, насколько реальна эта история. Суть в том, чему она служит. История не действует, если в нее не верит общество и народ. И дело даже не в том, что есть какие-то нехорошие люди, которые смеют поднять вопрос истинности священной истории. Хозяева веры не будут вступать с ними в спор. Они проигнорируют их или объявят это богохульством.